Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Овен. Таро прогноз на декаду, на 10 дней. Узнай будущее. Что или кто спешит в вашу жизнь? Давайте заглянем в будущее с 1 по 10 июня. Что будет меняться с первых дней июня? С чем это будет связано? И останемся, конечно, реалистами, поскольку жизнь не бывает полностью предсказуема, а любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из вас. Но, я надеюсь, мы с вами проведем приятное время, и карты, как метафора, с позиции позитивной психологии нам помогут понять, что же в вашей душе формирует тот или иной вопрос или проблему. Итак, у нас сегодня две колоды, и позволим картам раскрыть последовательность или цепочку развития событий, чем придется заниматься, что ожидается в начале июня. Астрологически же июнь месяц – это добрая энергия. Но где-то это будет взаимосвязь с мая месяца, и может быть как раз та тема, которая вами была сформирована, вы хотели ее решить в мае, продолжит развиваться уже в июне. И прояснится, вот что-то хорошо прояснять, с чем-то разбираться, наводить порядок, как и в своей ментальности, так и буквально в своей жизни. Но для тех, кому интересно, я оставлю ссылку в описании под видео. Перейдите на мой сайт и прочитайте астрологический прогноз. Я думаю, что подсказок будет больше. А мы идем вперед. 4 карты. Ваше будущее. Каковы события будущего, что скоро произойдет? Первая карта, вторая событие будущего. Что же скоро произойдет? Что спешит в вашу жизнь, что спешит на ваш порог, с чем это будет связано. И вторая колода Арканум у нас сегодня. Забытая мной колода очень давно, и как-то раскладов на ней я не делала. И мы зададим такие вопросы. Неожиданности. Что откроется? Или прояснится, может быть, и так. Это с позиции то, чего вы не ждете. И если мы говорим, что скоро случится, или вот этот вопрос, тема, что тянется, может быть, из прошлого, или то, что вам как раз больше ясности и хочется, тоже достанем вторую карту, чтобы узнать, что же прояснится. Или через какие-то события, может быть, случится, произойдет. В чем ваша фортуна, третья карта? Что исполнится? В чем ваша сила? Ну ладно, две карты. И посмотрим по энергиям. Достанем 3 карты. Первая у нас дела, работа, бизнес, у кого-то учеба, у кого-то и документы. Вторая карта энергия денег и энергия любви. Давайте узнаем, что же нам раскроют карты, каковы события, которые спешат в вашу жизнь. Порядок наводить, да, я сказала. Вот как раз аркан метла. И это у нас оракульные карты, Ленорман. И нам карта конкретно говорит, займись, может быть, тем, чтобы понять окончательно, что же тебе мешает. Потому что по метле мы именно от какого-то балласта, мои дорогие, избавляемся. И, кстати, если что-то пытается уйти из вашей жизни или кто-то, не удерживайте. Нет смысла что-то, знаете, как искусственно создавать преграды тому, что не может быть продолжено, что не может служить вашему успеху. Для кого-то, конечно, эта карта будет говорить о том, что вы по дому можете наводить порядок, или, может быть, кто-то перемещается за город, наводит порядок как раз на своем участке, да, или на своей даче, в своем саду, в доме, да, на маленькой родине. Такое тоже может быть. И вообще мы тут заняты, безусловно. Но вот этот порядок, знаете, сначала мы меняем пространство, которое нас окружает, а потом вторично пространство меняет вас. Знаете, тут действительно на пороге перемен, но, наверное, первый шаг – это изменить какую-то, ну, условно, субстанцию, которая может выражаться буквально в обстановке. Хорошо переставить мебель, мои дорогие. Правда, тут такая перезагрузка происходит мощная. Или, может быть, выбросить какой-то хлам. Разобраться, что же действительно для вас важно. Может быть, это касается вещей, какой-то мелочи даже. Но, освободив вот это пространство, мы освобождаем место для чего-то нового, замечательного, чудесного. Поэтому, ну, может быть, это еще и карта где-то приведения мыслей в порядок, да? Тогда все то, что
нас прежде удерживало самое время в начале июня от этого окончательно освободиться, проститься, позволить будущему войти в вашу жизнь. Вторая карта будущего, события будущего. Посмотрите, само по себе благополучие. Вообще карта клевер, когда она выпадает, это, знаете, чтобы вот чем бы вы ни занимались, какие бы новости ни приходили в вашу жизнь, нам карта говорит, да все будет хорошо. И пусть нам, конечно, что-то не нравится, на что-то мы сетуем, что-то не складывается, не укладывается, может быть, в те временные рамки, как мы это предполагаем. Забота о самом себе, забота где-то и о финансах, потому что бубны. И вот о собственном благополучии, вопросы дома, вопросы семьи, может быть, и вопросы отношений, стабилизация где-то. Сам по себе период обещает быть просто добрым, спокойным, размеренным, понятным, мои дорогие. Но самые добрые эпитеты идут по этой карте и как будто предвещает, что все будет хорошо. События будущего. Может быть, вам и придется с кем-то, с учетом метлы, такие беседы откровенные, потому что по лилии это честность, откровенность, искренность и, разумеется, контакты. Мы с кем-то, может быть, это конкретный человек, это вопросы касаются вашей личной жизни, это могут быть обсуждения тех или иных позиций по работе, вы что-то будете прояснять. Кстати, с учетом аркана метла, здесь ведь может быть у нас еще и плеть есть. Поэтому, вы знаете, держите правила диалога, чтобы не допускать какой-то конфронтации. А вот как раз помириться вы с кем-то можете с учетом вот этих двух арканов, или договориться, или прояснить какой-то вопрос. И примите к сведению плеть, да? Будьте честны сами с собой. Здесь будет, знаете, мои дорогие овны, ну, условно признать свою ошибку. Потому что здесь в первые 10 дней, первую декаду июня что-то может выглядеть как парадокс. Вы думали, что правильно одна какая-то позиция. И, кстати, вы можете узнать, или придет какая-то информация, может быть, это вы сами проясните, поймете, да, что нет, вот здесь я был неправ или не права, или погорячился. Вот этот момент, тогда это с учетом плети, когда мы признаем свои ошибки, нам проще договориться. И это не обязательно, что мы должны там 1000 извинений или тут же как-то себя перестроить. Нет, но порой сказать такую фразу «я был неправ» или «не права», без лишних объяснений и шарканья ногой. Но вот когда мы признаем, что да, и тут ведь по разной причине, мы могли видеть просто в каком-то одном контексте или в одной концепции развития событий или того или иного вопроса. Это может касаться и личной жизни, ну не поняли друг друга. Мы все разные люди, разные личности. Но от того, как мы сумеем договориться, от этого и зависит, наверное, качество жизни. Будьте внимательны, мои дорогие. И главное, вот эти добрые энергии. Нивелировать конфликт. И знаете, значит, для вас это будет дважды какой-то плюс, как в квадрате. Когда вы к конкретному человеку можете обратиться и не испытывать чувство неловкости. Согласитесь, когда мы с кем-то поспорили, повздорили, даже если продолжаются контакты, или это может быть и по работе, или еще какие-то вопросы и по части личной жизни, может быть родственники, может быть и друзья. Так вот, после вот таких откровенных разговоров наступает не только ясность, и мы можем тоже понимать, что, или говорить себе спасибо, что вовремя вот этот разговор состоялся. Потому что, скорее всего, когда вот плеть и метла выпадает, либо с этими людьми мы еще раз столкнемся, и не должно быть конфронтации, либо, и причем это будет какой-то новый вопрос. Это не будет возврат к старому, а это будет новая тема, но не положить ее на какие-то бушующие дрожжи прежние, если так можно выразиться, это тоже себя поблагодарить. Иными словами, вот это благополучие всячески укрепить. Поэтому будьте готовы к диалогу. Вот сам по себе диалог вам выпадает как событие будущего. Может быть, и вы будете что-то прояснять, но вот эти спокойные энергии. У вас тут нет, знаете, какого-то хаоса внутреннего с учетом всех этих 3 карт. Вы более на такой конструктивный даже диалог внутренне будете настроены. Не доказывать, а именно разобраться, прояснить.
А для кого-то это вот вся эта история, аркан всадник, чаще он о личной жизни. И как раз это все может касаться какого-то личного вопроса. Это может касаться и поездки вашей кому-то или приезда человека к вам. Может быть, и человек спешит на ваш порог, кстати, мы спросили, да, что же скоро случится, произойдет. Может быть, вы будете планировать какую-то встречу. Кстати, мои дорогие овны, признание в любви, какие-то комплименты будут. А я бы сказала, правда, вот для тех, кто хочет помириться. Хотя, конечно, здесь будет важно не игра в одни ворота, когда не только мы хотим, но и противоположная сторона, она-то тоже этого хочет. То есть так тоже бывает. Двое повздорили, а каждый вокруг да около ходит и думает, вот если бы она или он откликнулся, то и я бы этот диалог поддержала или поддержала. Вот что-то такое нам карты рисуют, и поэтому избавься от лишних мыслей, или избавься от того, что тебе буквально мешает жить, или правильно видеть, что же происходит, что происходит вокруг в событиях и что происходит в ваших отношениях. Добрая энергия. Две карты, которые, как и всадник, так и карта клевер, нам говорит о продолжении взаимодействия. И не случайно у нас клевер имеет две цифры. Двойка, это уже контакты, диалог, как минимум, и 6. 6, пусть мы рассматриваем нумерологию, но это число победителя или число победы. Понятно, она, карта, и как и это число, оно не строится все вместе на, как, знаете, его величество случай. Нет, аркан все-таки клевер больше рассказывает о том, что мы к чему-то прикладывали усилия. И значит, мы чего-то не должны упустить, мои дорогие. Может быть, резким суждением или каким-то вынесением вердикта, разорвать какие-то связи. Если, повторюсь, что-то само пытается от вас оттолкнуться, или нет прогресса, да, нет прогресса, и это, ну вот как какое-то дело или отношение, когда вы можете себе сказать, я сделал или сделала все, что мог. Ну, тогда, значит, этому не суждено. Но если есть какой-то контакт, и он как будто присутствует в вашей жизни, несомненно, есть смысл продолжать. Потому что, как и договориться, так и какие-то победы впереди вполне предусмотрены. И вторая карта, которая всадник, да, и мы говорим, чаще это личная жизнь, или это карта вдохновения, хорошего настроения, но где-то забегая немного вперед, может быть, на вторую декаду июня у нас получается две девятки. Одна девятка прописана, и число 36, если мы сложим, мы тоже получаем 9. 9 вибрирующее число. То есть вот так оно у нас 9 выглядит, да, а если мы его перевернем, то это 6. Вот какая-то ситуация у вас может быть скользко-зыбкая, мои дорогие, а вам нужно с ней разобраться. Хотя я такое допускаю, вам в самом себе надо разобраться. Но все же я вижу, нельзя, знаете, разорвать как минимум какие-то отношения или что-то должно быть продолжено в контактах, может быть, с друзьями, с родственниками, по работе. Или важный разговор с руководителем, потому что 11 волшебное число, будем говорить, и 2 как единицы, да, по сути 2. И здесь у нас опять же двойка. То есть диалог дважды, трижды. И аркан Лели, он сам по себе предусматривает как раз искренние беседы или контакты. Давайте пойдем дальше и узнаем неожиданности. Что же для вас, может быть, неожиданно откроется? А тут будущее. Тройка жезлов. Это мы словно проверяем, все ли мы взяли с собой, все ли у нас готово к будущему. Поэтому тут действительно порядок. Это возможности. У нас на заднем плане показан корабль, один из символов Меркурия. Что я хочу сказать, в неожиданностях может быть неожиданная информация, правда? Может быть, и вы сами что-то проясняете и узнаете больше, инициируете как бы вы. Потому что вы хотите разобраться с тем вопросом, куда же я иду. Или к чему же это все идет. Но карта, опять же, видит как продолжение. Может быть, и по работе, какого-то взаимодействия в отношениях, в самых разных сферах. Но в неожиданностях могут быть какие-то новости, информация, звонки, контакты, которые будут иметь значение именно на будущий период. Будьте внимательны, мои дорогие овны. Ну так вот, что же будет тогда проясняться, да? Вот все же карта метла. Но опять же, будет что-то проясняться. Кстати, по 8 жезлов это словно у нас
все дороги сходятся в одной точке. Значит, в эти 10 дней как минимум один день ясности может наступить. Или когда вы сами ищете информацию, и значит, может быть, она и приходит из разных источников, все-таки 8 жезлов. И тем не менее вы можете понять, прояснить какой-то вопрос. И здесь это будет связано, возможно, с тем, что вам придется куда-то отправиться, много перемещений, вы что-то будете прояснять, или по этой карте нам буквально не нужно терять времени, именно потому что будет какая-то возможность, мои дорогие. Возможность какую-то нельзя упустить. И часто по этой карте 8 жезлов мы набираем темп. Есть и колоды, в которых эта даже карта называется трансформация, то есть что-то быстро может измениться. Или сама по себе скорость, и нам нужно успеть. Но больше это касается перемещения или прояснения какого-то вопроса. И, видимо, прояснение будет связано с приходом информации. Или когда вы куда-то отправляетесь, или к вам кто-то приезжает. Вы все равно останетесь чем-то довольны. Значит, какой-то ребус, мои дорогие овны, все-таки вы решите и будете смотреть в будущее. В чем же ваша фортуна, мои дорогие? Ну вот смотрите, у нас тут был всадник, это и есть где-то рыцарь чаш. Тот человек, который вас любит. По крайней мере, это тот человек, который готов вам дарить приятные эмоции, комплименты, может и подарки, у кого что. Но это может быть и творческое вдохновение с тузом чаш. Тут какой-то и проект может быть, который вас захватывает эмоционально, который вам придает желание жить, смотреть в будущее, опять же, да. И здесь может начаться какая-то новая история, даже по созданию, например, если у вас личное дело или у вас личный бизнес, вы тут что-то можете также реструктурировать, как и избавиться от того, что не работает, и выбрать какое-то правильное направление. Но это то же самое, как если мы говорим, эмоции приятные может проигрываться через личную жизнь. И поэтому, если мы спросили, в чем ваша фортуна, с одной стороны, фортуна в том, или в чем вам повезет, в чем ваша сила, в умении договориться. Мы говорили с вами про диалоги, про контакты, быть великим дипломатом. И тогда для вас, мои дорогие овны, нет ничего невозможного. Но мы же можем настаивать на своем. Вот это плеть, да? Может быть, для вас ваша сила, ваша фортуна в том, чтобы самому себе как минимум сказать, в чем вы были неправы. Если, ну пусть не для всех, но для кого-то все же этот вопрос актуален. Тогда нас это избавляет от повторения какой-то ошибки. Для вас это будет благо. И вот эти добрые эмоции придут на смену разочарованиям. Вот все то, что, как вы транслируете, да, оптимизм свой, свою где-то готовность вот быть дипломатом или чтобы какой-то разговор состоялся. Вас это наполняет. И, конечно, туз кубков – это карта радости, счастья. У кого-то, знаете, волшебный момент примирения, такое тоже могу допустить. Но счастье, добрые энергии пытаются войти в вашу жизнь. Я бы сказала, это спешит в вашу жизнь. И одновременно с добрыми возможностями. Дела, работа, бизнес, у кого-то учеба, королева чаш. Это карта любящего человека, это еще и карта альтруиста. И часто по этой карте это наши близкие и личная история. Выпадает, как ни странно, на дела, работу, бизнес. Ну, может быть, кто-то будет в отпуске, кстати, почему нет? Или вы будете брать, ну, сколько-то там дней для паузы, да, этого требуют разные ваши дела или события. Но, знаете, здесь мы словно находим поддержку в партнере. И, безусловно, это карта интуиции. Слушайте свою интуицию. И мы куда-то не торопимся. Вот, видимо, не время для какого-то реванша. Не время для, знаете, вынесения вердиктов. Да, карта скорости выпала. Значит, в эти дни придется собраться, подпоясаться, куда-то поехать, что-то прояснять, может быть, и решать какой-то вопрос. Но это мы делаем себе во благо. И если нас что-то не устраивает, тут мы не идем на конфронтацию. Для вас все вопросы по деньгам, по документам. Почему говорю по деньгам? Потому что, хоть это не совсем энергия денег, все же первые карты королева-русалка. Хранительница вот тех сокровищ, которые глубоко на дне. Поэтому вот какая-то может быть и финансовая история, которую вам именно самим придется решать.
Мои дорогие девочки, это вы можете быть вот так вот притягательны. Это карта эмпатии, это карта добрых энергий. Это к вам может быть, если мы говорим королева кубков, это часто карты придворные, да, обозначают супругов или наших партнеров. Это ваш партнер может так вот к вам стремиться всей душой, чтобы или прояснить какой-то вопрос, или получить, словно, порцию нежности, может быть и так. И тем не менее, это на дела, работу, бизнес. Значит, чем бы вы тут ни занимались, мои дорогие овны, а для мужчин, кстати, это может быть какая-то важная женщина в жизни, когда вы хотите с нею быть рядом. И, может быть, для кого-то вы задумаетесь о том, чтобы оформить отношения. Все-таки это у нас дела. Но добрые энергии, как и договориться, в очередной раз повторяюсь, так и найти взаимопонимание помогут вам решить буквально все вопросы. А что же вот по деньгам? Финансовая энергия. Иерофант. Ну, должна сказать, деньги есть и деньги где-то будут. Но не совсем о тратах. Иерофант, он, понятно, нищий у нас не бывает, но тут какое-то разумное приложение финансового дохода, если вы планируете инвестиции. Может быть, для кого-то это проиграется, когда вы собираетесь идти учиться, значит, вы будете определять или искать курсы, где-то просчитывайте по деньгам тоже. А для кого-то это будет, правда, подготовка к каким-то и семейным торжествам. Вот, кстати, не случайно у вас королева чаш выпала. И пусть не для всех, но кому-то важно услышать. И ведь, правда, у кого-то может быть и свадьба. Почему нет? Понятно, что мы все разные, но посмотрите, если мы говорим о добрых энергиях, тут как-то все размеренно, уверенно, спокойно, надежно. И, может быть, с учетом карты Иерофант и Клевер, вы, мои дорогие, будете пересматривать свое окружение. Или вы куда-то засобираетесь, и по карте Иерофант вы будете что-то просчитывать в деньгах. Хватит ли мне денег? Или откуда ко мне приходят деньги? Но карта Иерофант нас призывает, может быть, особенно если вы занимаете руководящий пост или у вас свой бизнес, проверьте какую-то отчетность, чтобы у вас все это как плясало с законом или с какими-то положениями. Хотя, может быть, и вы, как ответственное лицо, вам тоже придется кому-то словно объяснять. К примеру, если какие-то шаблоны отчетов, да, изменились. По карте Иерофант и мы можем кого-то учить, но и сами как будто готовы учиться. Но стабилизация, я бы сказала, какой-то финансовой ситуации. Что же в личной жизни? Семерка чаш. Глаза разбежались, мои дорогие. И здесь это карта выбора, это карта приятных эмоций. Это где-то есть еще элемент иллюзий, но тем не менее, когда нам хочется мечтать. И нам уже сказали, что есть, видимо, те составляющие, которые вы будете упорядочивать и наоборот придавать своей жизни больше стабильности. Как и по части общения, так и буквально фундаментировать, наверное, свое благополучие, в том числе и по деньгам, карта Иерофант. Но в целом я бы сказала так. Эта карта семерка кубков, это на личную жизнь, а личная жизнь не обязательно про любовь. Это то доброе настроение, добрые эмоции, которые нас наполняют. И, может быть, нам позволяет пятерка жезлов. Иногда это как карта конфликта. Даже со сложными людьми договориться. Я хочу как раз дополнительные карты достать. Но помните, что по семерке чаш замечтаться мы не можем. Одеть себе розовые очки нет. Вдохновиться чудесно. Но вот я так вижу, все-таки сепарация – это только иллюзия. Смотрите, влюбленные. В этой колоде карт это конкретно про любовь. Конечно, меня смотрят люди самой разной истории личной жизни. Поэтому для тех, кто в паре, да, если у вас уже царит взаимопонимание, добро в вашей паре, здесь, даже если есть какие-то шероховатости, вы во всем разберетесь. Для тех, кто в контрах, да, или в ссоре, примириться, вот мне нечего добавить. Мы с вами говорили с первых карт, и, в принципе, эта карта подтверждает. А для тех, кто в сольном варианте, в таком в гордом одиночестве, посмотрите, может быть, добавить себе мечты, добавить какого-то вдохновения, может быть, вдохновиться чем-то, куда-то поехать. Кстати, карта может советовать, ты куда-то отправься, кто знает, может, ты как раз в поездке в какой-то и познакомишься. Но у кого-то, может быть, даже знакомство, я допускаю,
ну, допустим, вы едете в транспорте, поезд, самолет, ну, может, и автобус, да, то есть, ну, тут все что угодно. Или вы на своей машине путешествуете, заехали на заправку, и тоже какой-то контакт произойдет. Вот нельзя сидеть совсем на месте, хотя ни одна нам карта об этом не говорит, но все же именно для тех, кто один или одна, уделите внимание личной жизни, мои дорогие овны. Июнь, добрая энергия, вы должны быть счастливы. Перекладывайте на себя. Я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.